22 травня о 13 й годині у приміщенні обласної філармонії відбудеться черговий фестиваль під назвою Гармонія Сердець і про цей фестиваль докладніше прийшли розповідати учасники і власне творці того дійства Олексій Подольний це представник волонтерського руху «Енджелс». і Жанна Він це співачка відома в нашому місті. Ну і в принципі не тільки в нашому місті. Доброго вам ранку, Доброго, коли залишається тиждень до події. До якої готувалися не один місяць, завжди якісь там мурахи по тілу починаєш розуміти, що десь щось міг забути, де щось міг недопрацювати, і от ця от нервова напруга, вона можливо інколи навіть дозволяє віднайти щось нове, якісь нові сили, якісь нові задуми, якісь нові ідеї, в якому стані зараз знаходяться всі ті, хто долучився до організації гармонії сердець. Леша, ты вот <laughs> в каком устане находишься? Честно говоря, в феврале месяце мы начали подготовку. Угу. И вот как-то задумывались, да еще есть время. Когда определились, определились с датой, уже ну, полностью 22 май, мы все равно думали, что есть время. Сейчас мы понимаем, что у нас еще столько не сделано, что столько еще нужно привести, собрать подарки, договориться с некоторыми людьми, вот сегодня мы вот сейчас вот общались прямо перед эфиром с Жаной, и мы вспомнили, что нам нужна подсветка для рояля. Что мы это все упустили, но... Но сейчас у вас еруяль. рояль. Да. Мы да. Не вспомнили, мы решили просто поменять немножечко локацию. То есть будет неполноценный свет над роялем, а мы хотим сделать такие лампочки, которые не будут, скажем так, делать заливку, потому что у нас интересный номер. А, вот. Я не буду раскрывать все секреты, потому что будет потом неинтересно. Я надеюсь, что многие придут посмотреть. Поэтому есть моменты, которые еще нужно Подумать, как это сделать. Но это можно делать только на сцене уже будучи в филармонии и смотреть. То есть только так, потому что так и, из воздуха невозможно взять какие-то моменты. То есть мы придумываем несколько вариантов. будем уже смотреть, как это можно воспроизвести в дело уже там на месте. Думаю, уже в, сам да. де, в сам день мы уже 22 на Чтобы репетиции, на работать. саундчеке мы уже все и узнаем. Да, Чтобы очень, хватать, очень много артистов и на каждого расписано по 10 минут саундчека. То есть надо в 10 минут вот вложить. Ну, это профессионализм, это нормально. Это на самом деле нормальный э, рабочий процесс. Это нормальный для зирки, яка выступает, а для детины? Потому что это спильный это выходит зирка Конечно. и выходит малеча, яка вперше, можливо, на сцене. Ну, на самом деле, я вам хочу сказать, что э, деток, которые там э, будут участвовать, э, нет, не профессиональных. вот как раз зиркой маленькие, это вот детки, которые выходят. Мы артисты, мы, ну, люди как, как бухгалтера, как понимаете, как, ну это это то же самое все. То есть мы выходим и работаем, и наша задача а, создать полностью комфортные условия для ребенка, чтобы было комфортно, не страшно, интересно, и чтобы он мог показать тот потенциал, который у него есть. Потому что вот самое главное, мне кажется, вот это в этом конкурсе показать потенциал творческого ребенка, вывести его на большую сцену, чтобы он мог проявиться. Потому что в принципе, ну где где еще, да? Поэтому, конечно, супер проект группы Angels волонтерская. Я считаю, что ребята вообще большие молодцы, что делают такие проекты. Это очень круто вообще для а, Запорожья. Причем, мне интереснее, что с волонтерской группой Angels ты уже співпрацювала, але на гармонии сердец, если не помиляюсь, еще не выступала. Не была, потому что Юрочка ко мне обратился. И э, в прошлом году, но я улетала за границу работать, и я посоветовала другую артистку из театра. Говорю, я уже все, я уже не в Запорожье, я улетаю вот на днях. Mm -hmm. Вот, поэтому, ну, в общем, как-то так и сложилось. Но когда я прилетела, я, сказала, я написала Юре, Юра, я в Запорожье, я хочу с вами сотрудничать, я хочу ездить к деткам в детские дома, интернаты, дарить им радость. Вот, потому что, ну, это такое благое дело. Я всегда хотела этим заниматься, но у меня никогда не было на это времени. Mm -hmm. Вот, сейчас у меня это время есть, поэтому я занимаюсь тем, а что мне велит сердце и душа. Спасибо людям, которые мне дают. Алексей, как подбирала зирочку для Жанны? Вы подбирал его, она подбирала? Как вот, дуречи эти команды маленькие? Вот я сейчас э, за Жанну именно скажу. Мы когда приехали на просмотр, когда вот кастинг, мы посмотрели, прослушали и в этот момент как раз была Жанна. И там была девочка София, которую она сказала: "Все, она моя" она Жанна-то еще в то в тот момент влюбилась в нее и так и сложилось, что вот мне достался я как э, скажем так э, с этим интернатом сотрудничаю mm -hmm. сейчас и мне достался интернат этот, который я хотел, а Жанне досталась та девочка, с которой она хотела петь. Все иные команды, знаешь такие, целиком Остан... там больше Остальные у нас уже, допустим, кто э, больше всего работает с этими э, заведениями. Допустим, uh -huh. у нас есть Оксана Лебедь, она у нас всегда со Светанком. Uh -huh. Она их любит, дети все тянутся к ней, и у них всегда получаются очень крутые номера. Uh -huh. То есть они, тандем такой у них хороший. Некоторые у нас есть, э, ну, у нас много новых заведений. которые у нас поїхали наші старічки з закалкою, які можуть к показати, допомогти і навчити чомусь. Скільки взагалі буде концертних номерів під час гармонії сердець? 19. Тобто великий концерт, знову ж таки, да. масштаб не зменшуєте. Два години стабільно будуть. І а ще будуть гості. От хоча б да. хтось мені розкаже про того загадкового, як ім'я якого поки що нікому не називають. Ну, ми я могу... А, от тобто навіть артисти не знають, так? Ніхто не знає. но я е, так немножко сказати, що цей человек связан з Євровиденням. Ну, Джамала ще не може до нас приїхати. Чи може <гум> <гум> так ладно? 22-го не так довго чекати. А астане 22 старого увідімся на концерті. А, і є дійсно ще два зіркових гостя, які імена яких відомі це переможеця танцюючосі, а ікс фактор 6-й, фактора і а, друга людина це людина, яка є відомим ведучим, очі. Це людина, яка в принципі навіть своїм зовнішнім виглядом покаже, що фестиваль гармонія сердець зовсім зовсім не, не банальний і стандартний. Дуже хочеться навіть познайомитися з да? ним, тому що ведущий такого теж уровня він не сильно звезда. Ну, Ні, ну чого соломку всі знають. То... Хто не Но... знає соломку? Ну, познайомитися хочеться з цим чоловіком, так як я. Uh, тоже ведущий, и хочется пообщаться, узнать что-то новое. Uh, Жанна, гармония сердец, uh, твои властные ожидания ведь этого выправдала? Ты разумела, что вот так будет? Ты вс ⁇ ну Можно это будет сказать уже, когда фестиваль пройдет, какие-то делать выводы, да, там проанализировать. Но э, я хочу сказать, что конкретно для меня это такое ожидание, потому что это будет премьера песни из нового альбома, и это будет живое исполнение, потому что мы будем работать с... Э, э, все будет вживую, у нас э, в нашем номере участвует э, Данил Соловьев, наш бивоксер знаменитый, вот. Я когда его услышала, увидела, я в него влюбилась, сказала, Даня, где мои 18 это такое лирическое отступление, на самом деле, просто в таком возрасте он делает достаточно такие серьезные профессиональные вещи. Мне это очень заинтересовало сказал, что я хочу с тобой сделать песню. А слова на, на музыку, которую я написала написала моя выродная сестра Анастасия Вена, она мне помогает. она за замечательно пэтС я очень а, боготворю как поэтСу и обязательно несколько песен в альбоме будет на ее стихи. Поэтому конкретно у меня ожидания такого, знаете, вот как вы говорите, там какие-то мурашки, что-то, да, это есть, и я даже немножко приболела. Видимо, так переживаю, что нервная система и физиологическое состояние не справляются, потому что хочется все сделать на высшем уровне, а для того, чтобы живое исполнение хорошо сделать, это надо, чтобы хорошо работали все службы, потому что у нас очень сильно зависит от света и от звука. От суфики что-то заложить? От Сонечки зависит э, передать тот текст, который она будет петь и говорить. Почему я выбрала ее? Э, у меня получилось так, что у меня было время, и я э, съездила в несколько интернатов, когда был отборочный тур. Я посмотрела, когда я услышала Соню, э, София Баранчик, она пела «Skyfall», да, Адель? Да, да, Адель. Маленькая, скромная, худенькая девчушечка. Когда она открыла рот и начала петь «Skyfall», я была в шоке. Потому что у ребенка такой эмоциональной подачи, не, не от каждого взрослого ты можешь услышать и почувствовать. Я сказала, что вот этот ребенок обязательно сможет передать тот текст философский и то настроение, которое есть в нашей песне. Что да. до других номеров, танцевальные снова же будут и будет еще номер сюрприз. Первый вы театр Тины и пытаетесь влаштовать. Как подготовились? Честно, это у нас будет участвовать номер э, общеобразовательная школа интернат номер 4. И детей долго собирали. Э, что это такое? Детей очень долго приводили в чувство, потому что вот это баловство, это все-таки присутствует в детях. Но вот недавно была репетиция, Галинки проводили уже. Боже, настолько красиво. А, может даже задумались о том, что, ну, немножко сделать этот э, номер коммерческим. На их заранее. Немножко. Потому что действительно получилась очень красивая картинка. А то тобто цену реально э, в гармонія гармонія сердець може претендувати на звання не просто фестивалю, де виходять зірки із вихованцями інтернатних закладів, а й дійсно на велике шоу. Ну, я думаю, по поодільності, угу. если едете. Потому что, пол, Потому что полностью... Уже, он уже Полностью уже. мы не коммерческие. Какие еще номеры подготовили? Как они формировались? На что делали акцент? Ну, у нас в любом случае мы отталкиваемся от детей. То есть какие у них возможности. Мы когда ездили на отборочные туры, мы смотрели сразу от... Ну, да, мы уже знали, что мы хотим, в принципе. И мы искали это в детях. То есть если вокал, вокал... Это танцевальное, танцевальное. Вот когда театр теней э, мы смотрели, мы искали гибких детей, мы искали тех, которые могут э, сделать даже тот э, сальто назад. И действительно, в четвертом интернате были такие дети. Вот мы сразу у нас Анна, не сразу их говорит, они мои, я буду ими заниматься. Mm -hmm. Были те, которые вот, у нас, э, которые мы умеют играть на, инструмент, на инструментах разных. То есть и мы от этого уже отталкивались и создавали номера, подводили их к артистам. То есть угу. вот если, допустим, Никита Кравченко танцует, танцует, та, танцует да, то вот к нему там определенный номер там будет. Еще у нас участвовать мимы угу. что в этих номерах. Ну и много интересного еще. Так что все, все открывать. Ну, Вірно. все від дійсно не варто розказувати, тому що до 22-го, в принципі, не так довго вже залишилося чекати. Вхід вільний, якщо я не помиляюсь, до да, по тринадцятій гласительно так. А, якщо є ще там запрошення, то треба з вами зв'язатися відповідно на да, з волонтерської групи. Енджелс, дякую за те, що прийшли. А, дійсно, от поки розповідали в мене в самої кілька разів мурашки по всьому тілу пробігли, і Тому а, мені здається, що все абсолютно вийде і все буде настільки, настільки яскраво і професійно, як ви це і описуєте? Бажаємо тим Не менше 22-го зустрінемося, і е, зараз просто маємо рухатися далі. День народження українця це наступна рубрика, яка продовжить наш ранковий ефір.